Наша сегодняшняя героиня умудрилась пройти путь от «Боже, храни королеву» до «Господи, помилуй мою душу» всего за 9 дней. Приготовьтесь, сегодня мы провожаем Джейн Грей. Жила-была девочка. Она росла среди книг, потому что в книгах было тихо и безопасно. Она выучила 5 языков, потому что если ты что-то не выучишь, мать рассердится. Она переписывалась с великими учеными Европы, потому что это был единственный способ услышать хоть чьи-то добрые слова. Мать ее не любила, не потому что Джейн была плохой, а потому что Фрэнсис вообще не умела любить. Она умела только требовать, контролировать, бить, ну и иногда, конечно, гордиться. Но гордость – это ведь не любовь, правда? И вот однажды, а точнее 25 мая 1553 года, жизнь этой девочки перевернулась. Ее выдали замуж. Не спросили, не объяснили, просто приказали. Когда она осмелилась возразить, мать сделала то, что делала всегда – ударила. Несколько раз. Так что тело покрылось синяками. Потом эти синяки прятали под роскошное свадебное платье. И Джейн поставили у алтаря, рядом с человеком, которого она не любила, которого не выбирала, который был ей глубоко неприятен. Этого человека звали Гилфорд Дадли. Он был молод, он был хорош собой, он носил камзолы оттенка пылающий закат и панталоны цвета абрикосового желе. Но он никогда не читал книг, которые читала она. Он не понимал ее языка ни в прямом, ни в переносном смысле. Он смотрел на нее, и она видела в его глазах только одно – «Я красивый, а ты просто ступенька наверх». И все же она выстояла у алтаря, сказала «да», потому что разве ее кто-нибудь действительно спрашивал? А вы спросите, зачем? Зачем было так жестоко ломать эту девочку? Зачем этот брак, если она так отчаянно не хотела? А затем, что на кону была корона. Король Эдуард VI, сын Генриха VIII, был при смерти. Мальчик, который еще недавно мечтал о реформах, о протестантской Англии, теперь лежал в постели, кашлял кровью и знал, его дни сочтены. У него не было детей. Его сестры Мария и Елизавета по различным причинам казались ему неприемлемыми. И тогда в игру вступил Джон Дадли, герцог Нортумберленд, отец Гилфорда, самый могущественный человек в Англии после короля. Он был тем, кого в учебниках называют серым кардиналом, а в жизни просто очень умным и очень жадным интриганом. Он увидел в умирающем короле шанс, и он нашел ту, кто должна была стать следующей королевой. Джейн Грей, правнучка Генриха VII. Оставалось одно – привязать ее к своей семье, чтобы когда Джейн станет королевой, его сын стал королем-консортом, а он, Джон Дадли, тем, кто правит за спиной трона. Поэтому и состоялась эта свадьба. Свадьба не ради Джейн, свадьба ради короны, ради власти, ради того, чтобы сын великого и ужасного Дадли спал в одной постели с будущей королевой. Свадьба отгремела, гости разъехались, наступила ночь. А на утро случилось то, чего никто не ожидал. Джейн, которую всю жизнь били, которой никогда не позволяли иметь свое мнение, которая привыкла подчиняться, вдруг взбунтовалась. Она не хотела жить с мужем, не хотела быть частью семьи Дадли. Она чувствовала, что этот дом – ловушка, что эти люди – хищники, и она потребовала вернуть ее домой, к матери. Понимаете, какая тут глубокая, почти невыносимая ирония? Джейн, которую мать била, которой мать сломала детство, которой мать никогда не говорила теплых слов, в этот момент, когда ей стало по-настоящему страшно, захотела именно к ней. Потому что даже самое страшное, что она знала в доме, было все равно своим. А там, в доме Дадли, это все чужое. И это чужое пугало ее больше, чем розги Фрэнсис. И тогда случилось невероятное. Фрэнсис Брэндон, герцогиня Саффолк, женщина, которая продала дочь за 2000 фунтов, которая била ее за непослушание, которая никогда не была ей матерью в настоящем смысле этого слова, вдруг забрала ее домой. Да-да, вы не ослышались. Фрэнсис приехала.
забрала Джейн и увезла в родительский дом. Может быть, в ней на секунду проснулась совесть. Может быть, она испугалась, что Дадли слишком много себе позволяют. Может быть, она просто не хотела отпускать контроль над дочерью, которую всю жизнь держала в кулаке. Мы этого не знаем, но факт остается фактом. После свадьбы Джейн вернулась к матери. Они поженились 25 мая, а уже в начале июня Джейн была дома. Жила в своей комнате, читала свои книги и, наверное, впервые за много лет вздохнула свободно. Но если вы думаете, что Джон Дадли смирился с таким положением дел, вы глубоко ошибаетесь, дорогие мои. Джейн была ему нужна. Она была его козырем, его билетом к власти, и он не собирался позволять какой-то женщине, пусть даже ее матери, лишать его этого козыря. Началась тихая, но жестокая борьба. Фрэнсис держала дочь у себя. Дадли требовал вернуть невестку. Король умирал, и время поджимало. Кто кого переиграет, кто окажется сильнее. К середине июня Дадли больше не просит, он требует. И приходит он к Фрэнсис Грей не с извинениями, а с официальными бумагами. Верните жену мужу, верните невестку в семью. Давайте будем честны. Фрэнсис была кем угодно, только не мамой с пирожками. Это была женщина-кремень, надсмотрщик в юбке. Она видела в родной дочери не ребенка, а инвестицию. Если Дадли хотел надеть корону на голову Джейн, то Фрэнсис хотела этого вдвойне. В итоге лафа в Челси закончилась. Два хищника договорились, и Джейн, как почтовую посылку, отправляют обратно под крылышко свекра. И вот здесь начинается настоящий триллер. Представьте состояние этой девочки. Она возвращается в ненавистный дом Дадли, и буквально через пару дней ее накрывает. Это не просто «ой, живот болит». Ее тошнит, она бледнеет, она задыхается от рвоты и не может встать с кровати. Она лежала в своей комнате, бледная, с кругами под глазами и твердила одно и то же: «Меня хотят отравить». Она кричала это, она тихая, ученая девочка, которая привыкла молчать и терпеть, кричала на весь дом, что ей подсыпают яд, что ее убивают, что она не будет есть, что она не выйдет из комнаты, что она боится. Что это было? Вариант первый и самый очевидный. Дадли действительно что-то подсыпал ей. Зачем? Не для того, чтобы убить. Это было бы бессмысленно. Джейн была ему нужна живой. Нужна была для короны, для брака с сыном, для будущих наследников. Но, возможно, он хотел ее успокоить, привести в состояние, в котором она перестанет сопротивляться, перестанет требовать отпустить ее к матери, перестанет быть проблемой. А какие успокоительные были в XVI веке? Опиумные настойки, снадобья на основе мандрагоры, белладонна, смеси, которые действительно могли вызвать тошноту, слабость, галлюцинации, которые, если переборщить, могли бы и убить. Но если дозировать аккуратно, превратить человека в послушную тень. Мог ли Дадли пойти на такое? Учитывая, что на кону стояла корона Англии, учитывая, что время поджимало, учитывая, что Джейн была не просто невесткой, а ключом к трону, мог, конечно. И не такие вещи делали во имя власти. Но был и второй вариант. Джейн сама себя довела. Психосоматика, дорогие мои, это шутка страшная. Когда вы живете в постоянном страхе, когда вас предают те, кто должен защищать, когда вас продают, бьют, выдают замуж за нелюбимого, тело может взбунтоваться раньше, чем сознание. Тошнота, рвота, отвращение к еде, панический страх – это классические симптомы тяжелого стресса. Джейн не ела не потому, что боялась яда, а потому, что ее тело просто отказывалось принимать пищу в этом доме, среди этих людей, в этой клетке. А крики об отраве – это был не диагноз, а крик о помощи. Последняя попытка сказать «мне плохо, вы меня убиваете, спасите». Как бы там ни было, представьте эту картину. В одной комнате Дадли судорожно пересчитывает сторонников. В другой будущая королева Англии бьется в судорогах, отказывается от еды и кричит, что ее убивают собственные родственники. А молодой муж Гилфорд, скорее всего, вообще не понимал, что происходит. Он стоял в сторонке и поправлял кружево. Счастливая жизнь? Ого, просто предел мечтаний, если ваши мечты – это Тауэр и эшафот. Друзья мои, а теперь давайте перенесемся в самое сердце этой истории. В тот самый момент, когда судьба Джейн Грей перестала быть ее собственной и стала достоянием истории.
Лондон. Июль 1553 года. Город задыхается от жары, воздух тяжелый и липкий. Даже в самых богатых домах не спасают толстые стены и прохладные каменные полы. Солнце палит нещадно, словно сама природа готовится к чему-то страшному. В доме Джона Дадли в комнате лежит Джейн Грей. Она бледна, под глазами тени, губы сухие. Она почти не ест уже больше недели. Тело ее, измученное стрессом, страхом и, возможно, чем-то еще, отказывается слушаться. Она смотрит в потолок и не знает, что в нескольких милях отсюда, в королевском дворце Гринвич, происходит то, что перевернет ее жизнь навсегда. 6 июля в 3 часа дня король Эдуард VI закрыл глаза и больше их не открыл. 15-летний мальчик, который правил Англией 6 лет, умер от туберкулеза, так и не дождавшись наследников. Но тогда об этом не знал никто, кроме горстки особо приближенных. Мы об этом рассказывали в прошлом ролике. Если вы его пропустили, обязательно посмотрите. Но повторим для ясности. Покойника 3 дня продержали в леднике, о его смерти не сообщали ни слова. Дадли нужно было время. Нет, не на траур. На подготовку к коронации. Будем честны. На коронацию Джейн. Читай ниже. Коронацию себя любимого. Он судорожно переставлял фигуры на шахматной доске. И вот, наступает 9 июля. Жара не спадает. Джейн, вероятно, в очередной раз пытается заставить себя съесть хоть что-то или просто лежит, глядя в никуда, когда дверь в ее комнату открывается. Входит Кэтрин Дадли, сестра ее мужа. Голос у Кэтрин тревожный. «Тебя срочно вызывают в Большой совет. Это не ждет ни минуты». Представьте состояние этой молодой девушки. Она на силу заставляет свое измученное тело одеться. Каждое движение причиняет боль. Она идет на дрожащих ногах по коридорам. И ее воображение рисует самые страшные картины. Новые обвинения, новые угрозы, новые требования. Она входит в большой зал и замирает. Перед ней весь тайный совет. Лица у всех такие, будто они только что увидели призрак самого Генриха VIII. Архиепископ Кантерберийский, лорд-канцлер, граф и Пембрук и, конечно же, Джон Дадли в центре, как главный режиссер этого спектакля, а рядом с ним ее отец Генрих Грей. Торжественность зашкаливает. Тишина такая, что слышно, как муха пролетает. Джон Дадли делает шаг вперед. Он начинает говорить что-то долго, витиевато, о спасении протестантской веры, о воле покойного короля, и тут звучит фраза, которая разбивает ее мир на куски. Король Эдуард умер. В своем завещании он назначил тебя, Джейн, единственной законной наследницей. И вот тут происходит очень абсурдная ситуация. Эти могущественные старые лорды, эти люди, которые вчера едва замечали ее за книжкой, один за другим, бабах, рухнули перед ней на колени, прямо на холодный пол. Они целуют ей руку, они провозглашают ее своей королевой. Джейн слушает, смотрит на них, на их торжественные лица, на их колени, которые, наверное, уже начинают болеть от каменного пола, на их надежды, амбиции, страхи. И в этот момент в ней что-то обрывается. Это не радость, не гордость, не триумф. Это ужас. Чистый, животный, всепоглощающий ужас. Потому что она понимает, все, что она знала о своей жизни, кончилось. Ее больше нет. Есть только корона, которую она не просила. Трон, на который она не хотела. И судьба, которую за нее решили другие. Она не издает ни звука. Просто смотрит на этих людей, которые только что сделали ее королевой, и медленно оседает на пол. Она теряет сознание. Лорды переглядываются, кто-то мнется на месте, кто-то шепчет воды. Ее приводили в чувство долго. Нюхательные соли в XVI веке – это был нашатырь, который шипел и жег нос, заставляя дышать. Шлепки по щекам не нежные, а те, от которых остаются красные пятна. Кто-то, наверное, растерянно держал ее за руку, не зная, что делать. А она, когда сознание начало возвращаться, сначала не понимала, где находятся эти лица, эти свечи, этот холодный пол. И вдруг все вспомнила.
И тогда она заплакала. Она рыдала так, что казалось, ее сердце разорвется. «Это не мое. Корона принадлежит Марии. Вы совершаете преступление!» – кричала девочка в лица самым опасным мужчинам Англии. И вот тут Дадли и ее родители выкатывают самую тяжелую артиллерию. Они знали, куда бить. В 21 веке нам сложно понять, что такое религия для человека той эпохи. Для Джейн это не было просто вопросом веры. Это был каркас ее мироздания. Она была протестанткой до мозга костей, фанатичной и непоколебимой. И вот тут начинается настоящий психологический террор. Предательство памяти. Твой кузен Эдуард умирал в муках, думая о тебе. Ты хочешь выкинуть его последнюю волю в сточную канаву? Уза крови. Придет Мария, и Англия утонет в кострах. Ты хочешь, чтобы твоих братьев по вере сжигали заживо, пока ты будешь читать свои книжки в углу? И, конечно, долг Тюдора. Хватит вести себя, как испуганная девчонка. Ты плоть от плоти королей. Бог возложил на тебя миссию спасти эту страну от папистов. Откажешься, и вся кровь будущих жертв будет на твоих руках. Это был шах и мат. Джейн сломали не побоями, а ответственностью за спасение миллионов душ. Она понимала, ее личное счастье – это мелкая монета, которую уже разменяли. Она медленно поднялась с колен, вытерла слезы и, глядя куда-то сквозь лордов, произнесла свою знаменитую молитву. «Господи, если это действительно должно принадлежать мне, дай мне сил править так, чтобы это послужило Твоей славе и благу этого народа». В этот момент она перестала быть ребенком. Она приняла на себя роль жертвенного агнца. Она не хотела власти, она просто принимала крест. Друзья мои, а теперь давайте оставим Джейн в ее комнате. Пусть она там готовится к самому страшному выходу. Пусть на нее примеряют тяжелые парчевые платья, которые жмут в плечах. Пусть служанки трут ее бледные щеки, чтобы скрыть ту самую смертельную бледность. Пусть ее учат, как правильно держать скипетр, чтобы не уронила, не дай бог, перед народом. Пусть Гилфорд, наш красавчик в панталонах, крутится перед зеркалом, выбирая, какой камзол лучше подойдет к короне. Он же теперь будет королем-консортом, между прочим. А мы с вами перенесемся в Лондон, который живет своей обычной жизнью. Торговцы раскладывают товар, подмастерья гоняют кошек, хозяйки спорят о ценах на рыбу, а в тавернах, как всегда, шумно и дымно. И люди ждут новостей. Все знают, что король Эдуард болен. Все знают, что он умирает. И все, в общем-то, приготовились к тому, что на трон зайдет Мария. Ну а кто же еще? Она же дочь Генриха VIII. Она старшая. По завещанию ее отца, по всем законам, по традиции, она следующая. Да, она католичка. Да, Лондон уже давно протестантский. И многие эту католичку не жалуют. Но все-таки она дочь короля. Кровь. Законная наследница. Это понятно, это предсказуемо. К этому готовились. И вот наступает утро 10 июля 1553 года. Утро, лето, жара. Люди, как обычно, выходят на улицы. Кто по делам, кто просто подышать. На рыночной площади у креста Чипсайд, там, где всегда объявляют самые важные новости, собирается толпа. И вот на площадь выходят глашатые в парадных ливреях с трубами. Трубы трубят, толпа замолкает, глашатые разворачивают свиток и читают. Сим объявляется, что наш бывший государь, король Эдуард VI, почил в Бозе 6-го дня сего месяца. Толпа вздыхает. Да, все этого ждали. Жаль мальчика, он был хороший, протестант, свой. И по его завещанию, утвержденному актом парламента, корона Англии, Франции и Ирландии переходит к леди Джен Грей, супруге лорда Гилфорда Дадли, дочери герцога Саффолка. Толпа молчит. Вы слышите? Молчит. Никаких «ура», никаких подброшенных шляп, никаких криков «Да здравствует королева!». Только тишина, такая плотная, что ее можно резать ножом. Люди переглядываются, кто-то шепчет «А кто это?», кто-то переспрашивает соседа «Кого-кого?», кто-то пожимает плечами «А кто она вообще такая?». Глашатые не понимают, что происходит, и повторяют громче, торжественнее «Да здравствует королева Джейн!».
Но толпа не подхватывает. Потому что, давайте будем честными, мы-то с вами уже полюбили эту девочку. Мы знаем, что она умная, начитанная, что она не хотела этого трона, что ее заставили, что ее били и продавали. Мы знаем ее историю, ее слезы, ее обморок. Мы для себя ее уже оправдали. А для лондонцев 1553 года она вообще кто? Они не знают ее, они никогда о ней не слышали. Они не смотрели наш ролик, в конце концов. Для них она какая-то дальняя родственница короля, правнучка Генриха VII, внучатая племянница Генриха VIII, какая-то Джейн, дочь какой-то Фрэнсис, которая вышла замуж за какого-то Грея, а потом за сына Дадли. Дадли, того самого Дадли, которого народ ненавидит, того самого, который правил от имени Эдуарда, который обирал казну, который возвысил свою семью, пока страна нищала. Для лондонцев Джен Грей была не Джейн, для них это был Дадли, просто на троне. Понимаете, какая механика? Когда народ слышит имя Джейн Грей, он не слышит «умная девочка с книжкой», он слышит «невестка Джона Дадли», он слышит «семейный подряд», он слышит «этот старый лис протащил свою родню на трон», он слышит «коррупция», «кумовство», «власть захватили те, кого мы и так не любим». Давайте переведем это на современный язык. Представьте, вы ждете, что главой корпорации станет законная наследница основателя, которую вы знаете всю жизнь. И вдруг вам объявляют: нет, ребят, руководить будет племянница соседа, которая вчера вышла замуж за сына самого коррумпированного чиновника в стране. Вот как это описывают летописцы. Когда глашатай закончил читать, над толпой повисла тишина. Густая. Очень густая. Никто не подбрасывал шапки в воздух. Никто не кричал «Боже, храни королеву». Люди просто стояли и смотрели друг на друга в полном шоке. Один бедолага-подмастерье по имени Гилберт Поттер не выдержал и буркнул что-то вроде «Мария, наша законная королева». Знаете, что с ним сделали? Ему тут же для острастки отрезали уши у позорного столба. Вот такой был уровень поддержки новой власти. Лондон замер в ледяном ожидании. И в этой звенящей тишине Дадли решает нанести последний удар, устроить великое шоу. Представьте себе эту картину. 10 июля 1553 года. Темза буквально кипит. Сотни лодок, расшитые золотом штандарты, блеск начищенных кирас стражи. В центре этого великолепия огромная королевская баржа, плывущая из Сьонхауса к Тауэру. Джейн одели так, чтобы у всех перехватило дыхание. На ней платье из тяжелого зеленого бархата, расшитое золотом. Но есть одна деталь. Чтобы маленькая хрупкая Джейн казалась выше и величественнее, ей надели катурны, туфли на огромной платформе. Представьте, она едва стоит на ногах от стресса, и тут еще нужно балансировать на этих ходулях, при этом сохраняя лицо монарха. Она бледная, как призрак, и старается не смотреть на воду. Рядом с ней наш Гилфорд. О, этот парень был в своей тарелке. Он сиял ярче солнца в своем белом атласе и жемчугах. Гилфорд раскланивался толпе так, будто корону завтра наденут именно на него. Он уже чувствовал себя королем, и его улыбка была единственным светлым пятном в этой мрачной процессии. А теперь самое жуткое. Вы только представьте себе берега Темзы, мосты и крыши домов облеплены тысячами людей. Тысячи. И вот плывет эта помпезная баржа. Гремят трубы, бьют барабаны, а люди молчат. Это была не просто тишина, это был ледяной бойкот. Никто не махал руками, никто не бросал в воздух чепчики, никто не кричал «Боже, храни королеву!». Лондонцы просто стояли и смотрели на этот золотой караван в полном оцепенении. Вы когда-нибудь чувствовали, как на вас смотрят тысячи осуждающих глаз в абсолютной тишине? Джейн чувствовала. Она ехала в своем золотом гробу по реке, понимая, город ее не принимает. И вот баржа причаливает к Тауэру. Почему именно туда? По древней традиции Англии новый монарх должен был провести несколько ночей в Тауэре перед венчанием на царство. Как только нога Джейн коснулась берега, крепость взорвалась. Пушки Тауэра дали мощнейший залп. Это был знак для всего Лондона. Монарх в замке. У ворот ее встречал констебль. По традиции он преклонил колено и вручил ей золотые ключи от крепости.
Зачем? Это был символ абсолютной власти. Передавая ключи, он говорил: «Эта крепость, все ее сокровища, все ее узники теперь принадлежат вам». И финальный штрих. Ее мать, гордая Фрэнсис Грей, шла позади дочери и несла ее шлейф. Самая амбициозная женщина Англии. Смиренно несла хвост платья своей дочери, лишь бы та дошла до трона. И вот, ворота Тауэра захлопнулись. Королева в крепости. Праздник для толпы окончен, а для Джейн начинается первая ночь в золотой клетке. А теперь, друзья мои, прежде чем мы расскажем, что же было дальше, давайте на минуту остановимся и как следует представим себе всю эту восхитительную, нелепую и по-своему совершенно английскую ситуацию. Если вам кажется, что Джейн сама тихо и скромно пришла в королевские покои Тауэра, сама там села, сама перевела дух и начала привыкать к мысли, что теперь она королева, нет, конечно. Все было куда живописнее. Мы ведь помним, что у Джейн имелся муж, очень красивый, очень нарядный, весь такой в белом атласе, сверкающий, будто его не коронации привезли, а на конкурс самых красивых юношей королевства. И, разумеется, у этого мужа имелась мама. А такая мама, друзья мои, отдельно от сына не существует. Если сыночка в Тауэре, значит и мама где-то неподалеку, в других покоях уже разместилась, уже осматривается, уже мысленно распорядилась шторами, слугами и, вероятно, судьбой Англии. Так что в Тауэры прибыл не двор, а целый табор с амбициями, сундуками и семейными нервами. И вот представьте, Джейн после этого безумного дня, после лодок, церемоний, взглядов, поклонов, всей этой коронационной суеты, от которой у любого нормального человека началась бы мигрень еще в первом часу, наконец входит в свои покои. Наверное, впервые за весь день садится. Наверное, впервые за весь день может выдохнуть. Но не тут-то было. В тот момент, когда нормальные люди уже готовились ко сну, к ней заваливается лорд-казначей Уильям Полет. В руках у него, допустим, кубок с каким-нибудь травяным отваром и корона. И это, как ни странно, никого особенно не удивляло, потому что корону, как выясняется, тоже надо примерить. Вдруг жмет, вдруг, наоборот, великовато, вдруг сядет криво и испортит весь государственный момент. Нам с вами это не понять, а у монархов, видите ли, были свои бытовые хлопоты. И вот Джейн примеряет корону спокойно, как и положено человеку. И тут Уильям Полет, то ли решив выслужиться, то ли от великого ума, то ли просто потому, что язык у него жил отдельно от головы, вдруг говорит: «Не беспокойтесь, миледи, вашему супругу тоже изготовят корону. Все уже делается, он тоже будет в короне». То есть, по его логике, именно это сейчас должно больше всего тревожить Джейн. Ни заговоры, ни политика, не то, что корона эта держится на честном слове, а то, что она в короне, а муж, бедняжка, пока еще нет. Как же так? Какая семейная несправедливость? Но тут, друзья мои, случилось то, чего, видимо, не ожидал никто. Потому что Джейн была не просто тихой девушкой с книжкой, а теперь еще и с короной. В ней все-таки текла тюдоровская кровь. А тюдоры, как мы знаем, могли быть кем угодно. Красивыми, страшными, упрямыми, опасными, странными. Но бесхарактерными они точно не были. И Джейн проявила этот самый характер, и совершенно правильно. И она ответила примерно так: «Не нужно торопиться. Моему супругу и без короны очень хорошо. Король здесь не он, королева здесь я, а он герцог. Вот герцогом пусть и остается». И ведь, друзья мои, она была совершенно права. Казалось бы, что должен сделать в такой ситуации молодой муж? Да, ему 19. Да, самолюбие у него нежное, как крем на пирожном. Но все же ты муж королевы, не последний человек при дворе. Сиди красиво, не позорься, поддержи жену. Пойми, что речь идет о власти, а не о семейной фотосессии. Но нет. Мы с вами имеем дело не просто с юношей. Мы имеем дело с нашим бежевым персиком. И вот этот персик закатывает истерику. Да-да, самую настоящую, потому что ему, тоже хочется корону. Как это так? Он нарядный, красивый, в белом атласе.
А корона достается не ему. Где справедливость, скажите, пожалуйста? Где уважение к его атласным страданиям? И он начинает требовать, чтобы ему тоже дали корону. Просто представьте эту картину. В покоях Тауэра стоит молодой человек 19 лет. И если убрать весь бархат, титулы и родословные, суть сцены будет очень простой. Я тоже хочу. Почему у нее есть, а у меня нет? И вот тут, вероятно, Джейн окончательно понимает, что Господь послал ей не супруга, а испытание. Она, конечно, не уступает, потому что уступит здесь, значит признать, что корона не закон, а семейный аксессуар, который можно делить по настроению. А Джейн прекрасно понимала, если сегодня он наденет корону из обиды, завтра кто-нибудь другой решит, что ему тоже полагается трон, просто потому, что очень хочется. Но наш Персик, не добившись желаемого, делает то, что и должен сделать настоящий рыцарь в трудную минуту. Он бежит к маме. А мама, напомню, уже сидит в других покоях, как боевой резерв, который только и ждет сигнала к наступлению. И вот он прибегает к ней с лицом великомученика и сообщает, что противная Джейн зажала ему корону. Мама, конечно, приходит в священный ужас. Как это? Ее сыночка-корзиночка, ее драгоценного мальчика, ее белоснежного атласного сокола, да и без короны. Да где это видано? Да что это за невестка такая? Да мы ее, можно сказать, в дом приняли голую босую. А она теперь коронами разбрасываться не желает. Ну знаете ли... И вот эта разгневанная свекровь хватает сыночку за руку с тем самым вечным материнским порывом. «Пойдем, мой хороший, покажи, кто тебя обидел. Хотя нет, не показывай, я и так знаю». И мама с сыном буквально влетают в покои Джейн. И, друзья мои, самое прекрасное здесь то, что я сейчас ничего не выдумываю. Это действительно исторический факт. В этом и состоит особая прелесть истории. Иногда она пишет сцены, на которые даже сатирик сказал бы: «Нет, ну это уж слишком». Мама начинает кричать. Мол, как это так? Почему ее сыночка без короны? Да кто такая вообще эта Джейн? Да посмотрите на него, да он рожден блистать. Да она не для того его растила, чтобы ему тут отказывали в монарших украшениях. А сын, вероятно, стоит рядом с тем выражением лица, с каким дети обычно наблюдают, когда мама в магазине выясняет отношения с продавщицей. Но Джейн не отступает. И в этом, друзья мои, вся суть. Она не позволила собой манипулировать, не позволила превратить закон в семейный торг, и не позволила навязать себе слабость в тот самый момент, когда все вокруг проверяли, не дрогнет ли она. Она, как монарх, поступила идеально, безупречно. Потому что в эту минуту речь шла уже не о муже, не о свекрови, не о чьих-то обидах. Речь шла о власти, о ее законности, о границе, которую нельзя отдавать, если ты хочешь хотя бы на один день остаться государем, а не декорацией. И когда крики не помогли, и когда слезы сыночки тоже не произвели должного впечатления, мама пошла ва-банк. Она заявила: «Ах так, не дашь моему сыну корону? Ну тогда он останется со мной в покоях. От тебя он уходит». Друзья мои, сядьте. То есть это был шантаж уровня: если ты не дашь игрушку, мы уходим из песочницы. Страшный удар, конечно, сокрушительный, невосполнимый. Но, судя по всему, Джейн не слишком этим впечатлилась. Я думаю, она посмотрела на них с той усталой ясностью, которая приходит к человеку, пережившему слишком многое за один день, и лишь пожала плечами, мол, ну что ж, переживу. В итоге той ночью сыночка-присыночка действительно отправился в покои мамы. Наверняка они там вдвоем плакали, и мама обещала купить ему корону еще лучше, еще блестящее. А Джейн осталась одна, и вот здесь, друзья мои, смешное заканчивается. Потому что да, в этой сцене она победила. Спокойно, твердо, достойно. Она не отдала то, что не имела права отдавать. Она выдержала натиск мужа, свекрови, двора и всей этой странной семейной оперетты, которая разыгралась на фоне государственного переворота. Но в другом смысле она уже тогда проигрывала. Потому что в тот вечер стало видно самое страшное. Она была одна. Не потому, что рядом не остался этот персик без короны. Честно говоря,
не в нем было счастье, а потому что рядом не оказалось никого, кто был бы за нее по-настоящему. Ни мужа, который поддерживал бы ее как королеву, ни семьи, которая встала бы на ее сторону, ни теплой руки, ни простого человеческого участия. На трон она взошла не с опорой, а с пустотой. Итак, друзья мои, пока наша Джейн в ледяном одиночестве Тауэра пытается осознать, что корона – это не только блеск, но и непосильная тяжесть, а где-то за стенкой сыночка с мамой уже дружно лелеют свою смертельную обиду, пока в Лондоне глашатаи надрывают глотки, выкрикивая имя Джейн, а народ в ответ хранит зловещее молчание, нам нужно перенестись к одной женщине, без которой этот рассказ не имеет вообще никакого смысла. Жил-был король. И он очень хотел сына. Не просто ребенка, сына, наследника, продолжателя, маленького мальчика, ради которого можно было бы спокойно спать, довольно смотреть на династию и не тревожить ни бога, ни парламент, ни собственную совесть. А королева, бедная королева, она рожала, теряла, снова надеялась, снова молилась и одного за другим хоронила своих детей. 5, друзья мои. И вот, после всех этих слез, всех молитв, всех надежд, у них все же родился ребенок. Девочка. Да, не мальчик, к сожалению, для отца. Но зато живая. А это уже было почти чудом. И она осталась единственной, кто выжил в этом браке, единственной живой памятью о надеждах своей матери и единственным живым разочарованием своего отца. Назвали ее Марией, в честь любимой сестры короля. И сначала ее, конечно, любили. Ну как любили? Настолько, насколько вообще можно любить дочь в мире, где от девочки с самого рождения немножечко неловко. Потому что она не тот ребенок, которого ждали. Но все же, она была принцессой, законной дочерью, любимицей матери, украшением двора, маленькой надеждой, которую еще можно было обнять, пока она не начала всем напоминать о чужой неудаче. А потом, как это часто бывает в королевских семьях, любовь кончилась не потому, что ребенок изменился, а потому, что взрослые решили переписать мир под свои желания. И ее мать отняли у нее, когда Мария была еще совсем юной. Не потому, что мать была дурной, не потому, что дочь была плохой, а потому, что королю понадобилась новая жена, новая любовь, новая мечта и, желательно, новый мальчик. И вот так, друзья мои, девочка, которую когда-то носили на руках, вдруг превратилась в неудобное напоминание о прошлом браке. В дочь не той жены, а в ребенка, которого надо было не воспитывать, а политически пережить. Ее лишили матери. Ее заставили смотреть, как рушится мир, который казался ей единственно правильным. Ее унижали. Ее объявляли незаконно рожденной. Ее принуждали склониться. Ее ломали. Упрямо, долго, методично. Как ломают не человека, а дорогую, но слишком принципиальную вещь. Но Мария не сломалась. Вот в этом, друзья мои, была вся Мария. Она выросла не веселой принцессой из баллады, не солнечной красавицей, не кокеткой, не любимицей праздников. Нет. Из всего, что с ней сделали, вышла женщина очень одинокая, очень гордая и очень религиозная. Женщина, которая слишком много потеряла слишком рано и потому уже не умела жить легко. К нашему рассказу Марии 37 лет. По тем временам возраст, в котором от женщины уже давно ждут не мечтаний, а итогов. Особенно, если она принцесса. Особенно, если она дочь Генриха VIII. Она живет, как человек, которого судьба все время держала на пороге, то подпуская к законному месту, то отталкивая обратно. Но она дочь короля. Тихая, настороженная, одинокая, с молитвой на губах и с памятью обо всех, кто когда-то пытался отнять у нее имя, мать, веру и место в этом мире. И, может быть, именно поэтому ее и следовало бояться с самого начала. Потому что самые опасные люди при дворе – это не те, кто громче всех требует корону, а те, кто слишком долго учился жить без нее. Но, друзья мои, все это пока еще лирика. А теперь давайте посмотрим, что вообще происходило на тот момент по-настоящему. Вы ведь помните, что после Эдуарда следующей в очереди на престол была именно Мария.
старшая дочь Генриха VIII. И надо отдать Генриху должное, под конец жизни он все-таки вернул ее в линию наследования, восстановив Марию и Елизавету в порядке престолонаследия после Эдуарда. Но при всем этом Мария была фигурой крайне неудобной, потому что Англия к тому моменту уже далеко ушла от старой веры. При Эдуарде страна стремительно становилась протестантской, а Мария была не просто католичкой, а женщиной глубоко, упрямо и совершенно не по-современному преданной своей религии. И все прекрасно понимали, если эта женщина взойдет на трон, она не будет мягко улыбаться и делать вид, что ничего не произошло. Она попытается повернуть страну назад, к католичеству, к старому порядку, к старой вере. А это, друзья мои, уже пугало очень многих при дворе. И давайте сразу проясним один момент. Мария не жила в Гринвиче вместе с братом. И это было абсолютно нормально для того времени. У каждого из детей Генриха был свой двор, свои поместья. Отношения между Марией и Эдуардом были, мягко говоря, натянутыми из-за религии. Потому они виделись редко, только на большие праздники или по официальному вызову. В те роковые июньские дни 1553 года Мария находилась в своем любимом поместье Хансдон. Это примерно в 40 километрах от Лондона. Удобное место, достаточно далеко, чтобы не дышать лондонской гарью и интригами Дадли, но достаточно близко, чтобы конец на хорошем коне доскакал за пару часов. Но если вы до сих пор представляете себе Марию Тюдор как некую забубонную тетку в вечном черном платье, которая только и делает, что перебирает четки и бормочет молитвы, забудьте об этом образе. Он не имеет ничего общего с реальностью. Чтобы вам было проще понять масштаб этой женщины, давайте перенесем ее историю в наши дни. Представьте, Мария – это не просто принцесса в изгнании, это лидер мощнейшей политической оппозиции. Она следующий законный номер в списке на высший пост страны, и она осознает это каждой клеткой своего тела. Да, в XVI веке не было спутниковых телефонов, мессенджеров или круглосуточных новостей по телевизору. Но поверьте, шпионская сеть того времени была развита так невероятно, что современные спецслужбы могли бы только позавидовать. Пока Мария находилась в своем поместье вдали от Гринвича, она не пребывала в информационном вакууме. Напротив, она была самым информированным человеком в Англии. У нее была своя армия теней. Ее шпионы и информаторы работали не просто где-то при дворе, они находились прямо в спальне умирающего короля. И здесь кроется удивительный парадокс того времени. Одним из тех, кто доставлял Марии самые свежие новости, был человек по имени Николас Трокмортон. И вот что интересно, он был убежденным протестантом, казалось бы, идеологический враг. Мария для него символ старого мира, католичества, с которым он борется. Но парадокс в том, что даже для него закон стоял выше веры. Для многих людей того времени смена власти должна была быть законной. Мария была наследницей по праву крови, по воле отца, по букве закона. И даже те, кому она была неудобна, как фанатичная католичка, предпочитали видеть на троне законного монарха, а не марионетку в руках узурпатора Дадли. В общем, благодаря шпионам Мария в своем уединении знала абсолютно все. Она знала о каждом приступе кашля своего брата Эдуарда. Она знала, какой температуры у него жар и что шепчут врачи, выходя из его покоев. Она знала, что дни короля сочтены еще до того, как об этом официально объявили лордом. Она сидела в своем поместье и, словно опытный гроссмейстер, наблюдала за тем, как Дадли суетится, пытаясь скрыть правду. Давайте вернемся к нашему старому лису Джону Дадли. Этот человек прекрасно понимал, пока законные наследницы Мария и ее младшая сестра Елизавета бодро гуляют на свободе, трон под его невесткой будет шататься сильнее, чем баржа в шторм. Дадли знал. Приехать с арестом к дочерям Генриха VIII значит поднять бунт. Нужно было действовать тоньше, изящнее, по-семейному. И он берется за перо. Дадли рассылает сестрам приглашения, которые выглядели примерно вот так. «Милая сестра, наш бедный король Эдуард совсем плох. Он чувствует, что свеча его жизни гаснет, и слезно умоляет тебя приехать в Гринвич. Он хочет обнять тебя, получить твое прощение и передать последнюю волю. Поспеши, дорога каждая минута». Звучит трогательно, правда?
Но на деле это был билет в один конец, ловушка, где на пороге дворца вместо обнимающего брата их ждали бы кандалы и тихая камера в Тауэре. И вот здесь, друзья мои, начинается не просто драма. Здесь характеры выходят на сцену раньше самих людей. Потому что юная Елизавета, которой тогда было всего-то 19, получает это письмо и срочно заболевает. Причем заболевает так своевременно, так разумно и политически грамотно, что остается только снять перед ней шляпу. Никуда она, разумеется, не едет. Все она прекрасно поняла. И надо сказать, это ее драгоценная способность внезапно чувствовать недомогание ровно в ту минуту, когда вокруг начинает пахнуть ловушкой, останется с ней на всю жизнь. Девочка была юна, но уже очень и очень даже непроста. А вот с Марией все вышло иначе. И, пожалуй, именно тут мы лучше всего понимаем, чем она отличалась от Елизаветы. Расчет Дадли, надо полагать, был довольно самоуверенным. Он, вероятно, думал примерно так. Ну что там эта старая католическая тетка? Пока она соберет свои сундуки, переберет свои молитвенники, расчешет свои печальные букли, с достоинством усядется, с тяжелым вздохом тронется в путь, тут ее на горяченьком и возьмут. Спокойно, без шума, без пыли, без особого героизма. Но старый лис фатально ошибался. Мария, в отличие от хитрой сестры, действительно обладала сердцем. Она искренне любила брата, несмотря на все их религиозные битвы. Она поверила письму. Она хотела успеть. Она сорвалась с места и помчалась к нему. Мария уже была в пути до ловушки, оставалось всего ничего. И вот тут случается сцена, достойная лучших триллеров. Помните того самого человека в спальне короля, того протестанта, для которого закон был важнее веры? Его гонец перехватывают Марию буквально на дороге. Пыль столбом, лошади в мыле, резкое торможение. Всадник наклоняется к самому уху принцессы и шепчет всего 3 слова: «Король мертв, бегите». И вот тут мечта Дадли рассыпалась в прах. Куда делась старая тетка? Куда делись больные ноги? Мария среагировала молниеносно. Она мгновенно поняла: либо она прямо сейчас становится королевой, либо она мертвец. Она резко разворачивает коней, пыль летит в глаза свите. Мария принимает единственное верное решение. Она мчится не домой, а в Норфолк. Туда, где у нее есть земли, туда, где у нее есть замок. И главное, где народ помнит ее мать и готов стоять за нее горой. Давайте посмотрим, что происходило в эти роковые дни параллельно. Поверьте, такой гонки вооружений и нервов Англия не видела давно. Итак, 6 июля, точка невозврата. Гринвич, король Эдуард VI испускает дух. Дадли впадает в холодную панику. Смерть короля – это строжайшая тайна. Пока Лондон спит, гонцы уже летят к Марии и Елизавете с фальшивыми приглашениями попрощаться с братом. 7-8 июля. Мария получает то самое письмо счастья от Дадли. Она вскакивает в седло и скачет в Лондон. Затем великий разворот, и она уже несется в Норфолк. Ей нужно преодолеть почти 200 километров. И наша старая тетка делает это за 2 суток. Это был настоящий марафон на выживание. 9 июля. 2 женщины, 2 судьбы. Норфолк. Пыльная, уставшая, но живая Мария влетает в ворота своего поместья. Она на месте. Она в безопасности. Она начинает рассылать свои уже настоящие приказы. Лондон. В это же самое утро Джейн Грей официально узнает, что она королева. Тот самый обморок, слезы, молитвы и в конечном итоге вымученное «да». Пока Мария собирает сторонников, Джейн собирает волю в кулак, чтобы просто не упасть в обморок снова. 10 июля. Золото против стали. Лондон. Грандиозное шоу. Золотая баржа с Джейн и Гилфордом торжественно плывет в Тауэр. Пушки гремят, ключи вручаются. Джейн примеряет корону и ставит на место мужа. Она королева в золотой клетке, окруженная тишиной лондонцев. Норфолк. Мария берется за перо. Она пишет письмо тайному совету. И это был гениальнейший ход. Что она пишет? Дорогие лорды, я знаю, что мой брат Эдуард умер. Я также знаю, что вы там что-то мутите с Джейн Грей. Но напоминаю вам, по закону моего отца и по воле Бога, королева я.
Требую немедленно провозгласить меня в Лондоне и жду извинений». Она официально вступила в игру. Мария рассылает сотни гонцов по всей Восточной Англии. Она пишет местным лордам, баронам и рыцарям. Посыл был железный. Если вы верны памяти Генриха VIII и закону Англии, берите свое оружие, своих людей и скачите ко мне. Кто не с нами, тот изменник. Почему это сработало? На востоке страны многие ненавидели Дадли. Для них Мария была символом справедливости и старых добрых времен. В каждом маленьком городке и деревне Норфолка и Саффолка по ее приказу выходят глашатые. Они объявляют: король Эдуард умер, да здравствует королева Мария. Пока в Лондоне Дадли шептался за закрытыми дверями, Мария уже захватывала умы простых людей в провинции. Представьте себе залы Тауэра. Там пахнет дорогими духами, воском и застоявшимся страхом, который пытаются замаскировать блеском золота. Пока Джен Грей сидит в этих ледяных покоях, ее жизнь превратилась в бесконечный утомительный спектакль. Вокруг нее не верные подданные, а великолепный ансамбль лицемеров и предателей. Пока ее родная маменька и свекровь ведут великие битвы за то, у кого на платье будет больше жемчуга и чей шлейф длиннее, сама Джейн до мозолей на пальцах подписывает пачки дурацких указов. Это мир декораций. У Джейн есть ключи от Тауэра, но ирония в том, что эти ключи запирают ее внутри, а не открывают ей страну. А теперь перенесемся в Норфолк, к суровым стенам замка Фрамлингем. Здесь нет шелка, здесь пахнет лошадиным потом, дымом костров и оружейным маслом. Мария Тюдор не тратит время на примерку ожерелий. Она даже корону еще в глаза не видела, но она уже носит ее в своем характере. Пока Джейн подписывает бумажки, Мария подписывает судьбу Англии. К ней не просто заходят гости, к ней стягивается живая сталь. Тысячи людей, от простых фермеров с вилами до знатных лордов с личными армиями. Все они едут в Норфолк, чтобы преклонить колено. Она не окружена капризными мальчиками и жадными родственницами. Вокруг нее люди, которые ставят на кон свои головы. Мария ведет себя как политик высшей лиги. Она принимает присяги. Она считает каждый мешок зерна и каждый фунт пороха. Она не репетирует роль, она ей живет. Представьте себе, вечер 10 июля 1553 года. Только что закончилось пышное шествие Джен Грей. Воздух пропитан ароматами жареного мяса и дорогих специй. Лорды в расшитых камзолах обмениваются поздравлениями. И в этот самый момент, когда иллюзия победы Дадли достигла своего пика, в ворота Тауэра врывается гонец. Он весь в дорожной пыли, его конь в мыле, а в руках у него настоящая политическая бомба с часовым механизмом. То самое обращение к лордам от Марии. Помните? Вы спросите меня. Написала и написала. Мало ли кто что напишет. Вон у нас уже и королева Джейн вообще-то назначена. Но в 16 веке это письмо меняло все. Вот 3 причины, почему у лордов за столом похолодели руки. Первое. Ловушка государственной измены. До этого письма лорды могли притворяться: «Ой, а мы не знали, где Мария, а мы думали, она согласна с волей Эдуарда». Но теперь, получив официальный приказ от законной наследницы, их действия из служения короне превратились в государственную измену. Цена ошибки. Если Мария победит, каждый, кто сидит за этим столом и поддерживает Джейн, отправляется на плаху, а все его имущество будет конфисковано. Это был вопрос жизни и смерти их семей. 2. Тень великого Генриха VIII. Мария апеллировала к закону своего отца. Для англичан того времени воля Генриха VIII была священна. Мария была живым воплощением этого закона. Игнорировать ее письмо означало пойти против памяти старого доброго короля Гарри. Для многих лордов это был моральный и юридический тупик. И 3. Точка невозврата. Мария показала, что она никуда не бежит. Она не уплыла во Францию, она не спряталась в лесу. Она субъект политики. Она создала альтернативный центр власти. С этого момента в Англии официально стало 2 королевы. И закон был на стороне той, что сидела в пыльном замке в Норфолке, а не той, что примеряла жемчуга в Тауэре. Представьте, Дадли зачитывает это письмо совету. В зале воцаряется такая тишина,
что слышно, как трещат факелы. Люди начинают переглядываться. Те самые люди, которые час назад клялись Джейн в верности, внезапно вспомнили, что у них заболела бабушка или срочно нужно проверить поместье. Но вот тут, друзья мои, мы подходим к нашему большому историческому «но». Проверить поместье, проветрить поместье, пересчитать яблони в саду, лично проконтролировать стрижку овец или на худой конец срочно поехать измерить температуру любимой бабушки 10 июля у лордов не получилось. Почему? Потому что лорды Тайного Совета оказались в ситуацию, которую бы мы назвали принудительным тимбилдингом. Они заехали в Тауэр на праздник коронации Джейн и сюрприз. Ворота за ними закрылись. Официально они были почетными гостями, а на деле сидели в своеобразном зуме XVI века. Только вместо кнопки «Выйти из конференции» у них были решетки и гвардия Джона Дадли. Когда вечером прилетело письмо от Марии с требованием извиниться и освободить трон, лорды все поняли. Они поняли, что старая тетка из Норфолка настроила серьезно. Но убежать лечить кота в деревню было нельзя, ворота ведь закрыты. На следующее утро, 11 июля, Джон Дадли решил, что лучшая защита – это нападение. Он составляет ответное письмо Марии. И это был, друзья мои, просто венец наглости. Если перевести с витиеватого языка того времени на наш, Дадли написал примерно следующее. «Слышь, ты чё такая дерзкая? Ты кто вообще такая?» В общем, он пишет, что она незаконно рожденная, что ее мать Екатерина Арагонская не была законной женой Генриха VIII, что сама Мария была объявлена бастардом еще в 1530-х годах, что она не имеет никаких прав на трон, что корона по праву принадлежит Джейн Грей, и если Мария не прекратит свою незаконную агитацию, то будет объявлена изменницей и казнена. Но вот в чем фокус. Одно дело, если бы это написал сам Дадли, это просто мнение одного наглого герцога, поэтому ему нужно было, чтобы под этим бредом подписались все. И вот тут начинается самое интересное. Перед 23 лордами Тайного Совета кладут этот пергамент. Подписать его значит официально плюнуть в лицо законной наследницы Тюдоров. Это буквально подпись под собственным смертным приговором на случай, если Мария победит. Почему же они это сделали? Почему 23 взрослых, умных мужчины взяли перья и подписали эту наглость? Вариант А. Они верили Дадли? Нет. Вариант Б. У них не было выхода. В прямом смысле слова, между прочим. Давайте смотреть правде в глаза. Дадли в тот момент – это человек с ключами от Тауэра. Лорды понимали, если я сейчас гордо откажусь подписывать, я не просто проявлю характер, я прямо из этого нарядного зала перееду этажом ниже, в сырой каземат, где из соседей будут только крысы и палач с топором. А может, и до утра не доживу. Выбор был небогатый. Либо ты подписываешь бумагу и надеешься, что Дадли победит, либо ты не подписываешь и знакомишься с интерьером пыточной прямо сейчас. Лорды выбрали жизнь в моменте. И их можно понять. Умирать за идею в шелковом камзоле очень неудобно. Среди этих героев был и архиепископ Кантерберийский, и куча других титулованных особ. Все 23 человека, запертые в Тауэре, поставили свои автографы. Но были и те, кто оказался хитрее всех. Те, кто 10 июля просто не приехал на праздник. Знаете, как это бывает? Ой, я бы с радостью на коронацию. Но у меня такая мигрень, такая лихорадка, вот прям как у принцессы Елизаветы. Лежу, не встаю, даже письмо ваше дочитать не могу. Несколько лордов внезапно заболели той самой загадочной политической болезнью и остались благоразумно в своих поместьях. Их подписи на этом наглом письме не было. Они просто сидели и ждали, кто кого перегрызет. Итак, гонец увозит в Норфолк бумагу, где 23 самых влиятельных человека Англии называют Марию никем. Друзья мои, я внимательно за вами наблюдаю. Если под видео не будет вашего лайка, я официально объявлю, что ваша подпись была 24-й в том самом позорном списке лордов. Кликайте скорее, пока маркиз Пюре не махнул хвост чернила и не отправил донос в Норфолк.
Друзья мои, давайте на минуту заглянем в кабинет нашей Марии и посмотрим, принесли ли ей тот самый ответ Чемберлену от 23 лордов. Ну, конечно, принесли. И как вы думаете, сильно ли она испугалась, читая все эти дерзости про свою незаконность? Вовсе нет. Мария даже не вскрикнула и не потянулась за нюхательной солью. Она прочитала этот бумажный манифест самоуверенности, спокойно отложила его в сторону и продолжила заниматься делами. Ее реакция была в стиле «ну, мало ли какой идиот что напишет». Пока Дадли в Лондоне думал, что раздавил ее своим авторитетом, в восточных графствах жизнь кипела. В трактирах кружки с элем поднимались за истинную королеву. Крики глашатаев становились все громче. Народ уже не просто шептался, а вовсю готовился к празднику. Мария устояла. Письма ее не впечатлили и не напугали. Она просто вычеркнула этих 23 лордов из списка хороших парней и начала готовить для них список под названием «С кем же нам придется попрощаться?». А теперь, друзья мои, понимаете, что у нас уже пошел отчет буквально на дни. Впрочем, с нашей королевой иначе и не бывает. Как-никак впереди у нее тот самый печальный титул – 9-дневный. Поэтому давайте пройдем этот путь спокойно, хронологично и без лишних иллюзий. Итак, 11 июля. Морская блокада. Джон Дадли был старым лисом. Он понимал, что Мария в Норфолке – это не просто женщина в замке, это угроза, у которой есть выход к морю. А вдруг она сбежит к своему кузену, императору Карлу V? Или он пришлет ей испанский десант, думал Дадли. И вот, 11 июля по его приказу из порта выходят 6 военных кораблей. Это были отлично оснащенные плавучие крепости с мощными пушками и опытными матросами. Их задача была заблокировать побережье Норфолка. 12 июля семейный триллер в Тауэре. Встает вопрос, кто пойдет бить Марию на суше? Нужен главнокомандующий. И Дадли предлагает, пусть идет Генри Грей, герцог Саффолк. Логика была проста. Отец защищает трон дочери. Но тут произошло то, чего никто не ожидал. Наша тихая, начитанная Джен Грей устроила настоящую бурю. Она не просто не пустила отца. Она кричала, плакала и буквально вцепилась в него. День 13. Великий исход в тишине. Кто же пойдет на войну? Все лорды Тайного Совета, это те самые 23 верных подписанта, вдруг очень вежливо посмотрели на Дадли. «О, великий герцог!» – запели они. «Только ваш гений войны спасет нас. Вы наш щит. Идите вы, а мы тут за всем присмотрим». Дадли дали понять: иди с Богом на войну. Но деваться было некуда. Либо он побеждает Марию, либо завтра его имя вычеркнут из списка живых. И вот представьте эту картину. 13 июля Джон Дадли во главе армии выезжает за ворота Лондона. Тысячи солдат, блеск доспехов, топот копыт, но тишина. Понимаете, абсолютная звенящая тишина. Вдоль дорог стояли толпы лондонцев. Они не кричали «Ура!», они не бросали цветы и не желали удачи. Они просто молча смотрели, как Дадли уезжает навстречу своей гибели. Дадли, говорят, обернулся к своему офицеру и сказал: «На нас смотрят многие, но никто не кричит. Боже, помоги вам». В общем, это был не марш победителя. Итог на 13 июля. Мария собирает 1000 людей в Норфолке. Джейн сидит в Тауэре, сохранив при себе отца, но потеряв главное – армию. Корабли плывут, а Дадли уезжает из Лондона, оставляя в тылу 23 напуганных лорда, которые уже начали переглядываться и искать белую ткань для флага. Но давайте опять вернемся в Тауэр. Помните, наших 23 лорда были у нас такие, лорды Тайного Совета. Те атланты, которые еще недавно заталкивали бедную Джейн на трон, пока она теряла сознание от ужаса. Так вот, 13 июля, как только хвост лошади Дадли исчез из виду, эти благородные господа внезапно превратились в самых занятых людей в мире. Знаете, это было очень похоже на плохой корпоратив, где босс ушел, а все резко вспомнили, что у них дома не выключен утюг или не кормлен кот, причем все 23 одновременно. Уже к утру 14-го атмосфера в Тауэре стала, мягко говоря, специфической. В коридорах то и дело слышались вежливые, но очень настойчивые диалоги.
«Милорд, я прошу, у меня бабушка. Она крайне чувствительна к переменам погоды. Я только подержу ее за руку и сразу назад в Тауэр». Лорды, которые еще вчера клялись стоять за Джейн горой, теперь напоминали студентов, которые пытаются сбежать с самой скучной и опасной лекции в своей жизни. Они заглядывали друг другу в глаза, и в каждом взгляде читалось: «Ты еще здесь? А я вот уже одной ногой в седле». А что же Джейн? Вот тут, друзья мои, кроется самая горькая ирония. Пока вокруг нее разыгрывался этот комедийный триллер с побегами, она сидела в центре пустеющего зала. Представьте, юная девушка, которая не просилась в королевы, теперь обязана быть лицом этой компании, которая явно идет к банкротству. Она не может сказать: «Ой, у меня кошка не кормлена». Она королева. Она подписалась. Она единственная в этой крепости, кто по статусу не имеет права на больную бабушку. Джейн продолжала подписывать указы, пока за ее спиной буквально испарялись люди. Она видела, как ее отец мечется по комнате, не зная, что делать. А что же наш Гилфорд? Он, вероятно, все еще ныл, что его корона недостаточно блестит, и вообще где она? Он, видимо, еще не понимал, что эту корону просто будет скоро не на что надеть. Но пока лорды в Лондоне придумывали болезни, в Норфолке у Марии настоящий аншлаг. Кто идет к ней? Все. Дворяне, которые еще вчера клялись в верности Эдуарду, внезапно осознали, что Мария – это закон, порядок и, что немаловажно, шанс сохранить голову. Представьте, не военный лагерь, а гигантский народный праздник. Люди везут провизию, деньги, оружие. Армия Марии растет не по дням, а по часам, с 5000 до 15, а потом и до 30 тысяч. Знаете, это было похоже на открытие самого модного заведения в городе. Все боялись опоздать и не успеть выразить свое почтение будущей победительнице. Мария принимала всех, записывала имена и очень внимательно смотрела в сторону Лондона. А что же наш главный герой? 14 и 15 июля Джон Дадли марширует к Кембриджу. Но это был очень странный поход. Его солдаты начинают дезертировать. Просыпаешься утром, а твоего соседа по палатке нет. И лошади его нет, и щита. Куда ушел? Правильно, бабушку кормить. В лагерь к Марии. Дадли шлет гонцов в Тауэр. Пришлите подкрепление. Где мои люди? Где деньги? А в Тауэре лорды читают эти письма, переглядываются и говорят: «Ой, вы знаете, почта так плохо работает, письма ваши потерялись, и вообще у нас тут кошка рожает. Не до вас». Друзья мои, помните те 6 красавцев-кораблей, которые Дадли с таким пафосом отправил ловить Марию? 6 тяжелых военных судов, до зубов вооруженных пушками и полными трюмами пороха и провизии. Когда корабли бросили якорь, матросы сошли на берег. Английские моряки были людьми суровыми, но сентиментальными. Они очень любили своего старого доброго короля Гарри. Для них Мария была не просто женщина из Норфолка, она была дочерью короля, а Дадли для них был наглым выскочкой, который решил поиграть в бога. Когда капитаны попытались приказать «готовьтесь к бою против мятежницы», матросы просто переглянулись, поправили свои гюйсы и ответили в духе: «Знаете что, милорды, мы своих не предаем, дочь короля – наша королева». Весь экипаж, все 6 кораблей дружно, с песнями и пушечным салютом перешли на сторону Марии. Вы только оцените масштаб иронии. Джон Дадли, сам того не желая, стал главным спонсором Марии Тюдор. Он отправил ей не просто дерево и паруса, он снабдил ее мощнейшим флотом. И что важнее, тяжелой артиллерией, которой ей так не хватало. Теперь у Марии для победы было все. Армия, которая росла как на дрожжах, флот, который перекрывал море, пушки, которые могли превратить стены Тауэра в каменную крошку. Когда 16 июля эта новость долетела до Лондона, в Тауэре наступила такая тишина, что было слышно, как в пустом тронном зале падает надежда. С этого момента вопрос, кто будет королевой, закрылся сам собой. Остался только один вопрос: кто из нас успеет добежать до Марии первым, чтобы покаяться?
Давайте зафиксируем ситуацию в Лондоне. В Тауэре сидят наши 23 лорда. Они уже все поняли про флот, они уже знают, что ветер сменился, и в их головах уже вовсю зреют грандиозные планы по спасению бабушек. Но есть одна проблема. Они все еще заперты. Стража у ворот пока еще помнит, кто такой Дадли, и просто так выйти за хлебом на 15 минут лордам не дает. Они сидят в этой золотой клетке и переглядываются. А теперь переносимся к нашему великому лису. Представьте себе Джона Дадли 17 июля. Он стоит посреди пыльной дороги, на пути к Кембриджу. Солнце печет, доспехи тяжелые, а настроение хуже некуда. Это был не поход, а какой-то фокус-покус с исчезновением. Утром Дадли выходит из своей палатки, делает перекличку и понимает, что за ночь его армия усохла. Солдаты просто уходят в лес. Потому что до простых работяг-солдат новости долетают быстрее, чем до штаба. Они знают, идти против 30-тысячной армии Марии с 3000 уставших наемников – это не подвиг, это премия Дарвина. Но самое страшное для Дадли – это молчание из Тауэра. 17 и 18 июля он осознает – его списали. Лорды, которые еще неделю назад целовали ему руки, теперь просто не берут трубку, то есть не принимают его гонцов. Он остался один в чистом поле с тающим отрядом и призраком эшафота перед глазами. 18 июля, Тауэр. Представьте этот парад лицемерия. Лорды Тайного Совета, те самые 23 мудреца, один за другим подходили к отцу Джейн, герцогу Саффолку, с лицами полными скорби. «Ой, милорд, беда. У меня в поместье овцы начали доиться черным молоком. Дурной знак. Нужно срочно проверить сеновал. А у меня утюг, то есть, я хотел сказать, камин в загородном доме забыли потушить. Весь антиквариат сгорит». К утру 19 июля ситуация стала кристально ясной даже для самых тугодумов. Мария Тюдор уже не просто на полпути, она несется к Лондону как лавина. А Дадли где-то в полях Кембриджа пытается понять, почему его солдаты исчезают. Нашим 23 лордам в Тауэре стало окончательно понятно. Если они просидят за этими стенами еще хоть час, их следующая остановка – эшафот. Нужно было бежать. Но как выйти из крепости, если ты почетный заложник? Представьте, Тауэр – это огромная мрачная коммуналка. Когда главный зачинщик всей этой каши-малаши, Джон Дадли, уехал воевать с Марией, он оставил на хозяйстве папу Джейн, герцога Саффолка. Почему? Потому что Саффолк – отец королевы. Кому еще доверить охрану дочери? Так Саффолк стал комендантом Тауэра. Без его команды стража на воротах не выпустит даже мышь. 23 лорда Тайного Совета сидят внутри, как запертые школьники, и с каждым часом понимают, Мария Тюдор все ближе. И вот, 19 июля наши 23 стратега придумывают легенду, которая по уровню наивности достойна детского садика. Они с серьезными лицами подошли к Саффолку и сказали: «Слушай, Генри, тут такое дело. Французские и испанские послы сидят в городе, в замке. У них там полные сундуки золота и приказы на ввод иностранных войск. Это все помощь для твоей дочки. Но эти послы – люди странные. Они в Тауэре не хотят ни ногой. Говорят, тут пахнет тюрьмой и сыростью. Нам нужно срочно, всего лишь на полчасика, выскочить, забрать золото, подписать договор о спасении Джейн и клянемся всеми святыми пулей назад». Вы только вдумайтесь. Они пообещали ему волшебника в голубом вертолете, который привез мешки с деньгами, чтобы спасти королеву. И Саффолк, у которого от стресса и ожидания мозги превратились в овсянку, сказал: «О, золото для Джейн, но это в корне меняет дело. Стража, отпирай». 19 июля ворота Тауэра со скрипом открываются. 23 лорда, едва сдерживая победное «Ура!», выходят на свободу. Они торжественно кивают Саффолку, обещая вернуться через 15 минут с сундуками золота. Но как только они оказываются на безопасном расстоянии, случилось чудо.
Эти благороднейшие люди, видимо, внезапно забыли, в какой стороне находится замок с послами. И в этот момент происходит фееричный сбой навигации. Вместо того, чтобы бежать договариваться о помощи, они несутся в самый центр города. По дороге они, видимо, находят в карманах другие сценарии, и, добежав до рыночной площади Чипсайд, эти люди, которые 10 минут назад шли спасать Джейн, начинают орать во всю глотку: «Боже, храни королеву Марию!» Друзья мои, давайте проведем инвентаризацию и по головам пересчитаем тех, кто остался в лавке, точнее в Тауэре. Итак, наш золотой состав. Джейн Грей, она же королева 9 дней. Генри Грей, папа королевы. Фрэнсис Грей, мама королевы. Гилфорд Дадли, муж королевы. Герцогиня Нортумберленд, свекровь королевы. Вот и вся компания. 5 человек, которые еще верят или делают вид, что верят, что они управляют государством, хотя на деле они уже просто декорации в пустом театре. Представьте себе Генри Грея. Он расхаживает по коридору Тауэра, потирая руки. Он ждет. Ну, сейчас лорды вернутся. Они же люди серьезные. Сейчас привезут французское золото, испанских мушкетеров, подпишут все бумаги и заживем. Джейн будет на троне, а я буду самым важным папой в мире. Он даже, наверное, приказал подготовить место под сундуки. Сидит, прислушивается к шуму города за стенами Тауэра. И тут до него долетает гул. Это не топот коней с золотом, это рев многотысячной толпы. И в этом реве Саффолк начинает различать подозрительно знакомые голоса. «Боже, храни королеву Марию!» доносится с площади Чипсайд. Представьте лицо Саффолка в этот момент, ведь он узнает голоса друзей семьи. Те самые люди, которые час назад обещали ему золотые горы для Джейн, они сейчас громче всех вопят о любви к ее злейшему врагу. Это был тот момент, когда до самого медленного мозга дошло. Лорды не перепутали дорогу. Они просто вышли из чата, удалили аккаунты, создали новые в поддержку Марии. А теперь, друзья мои, давайте на минуту задержим дыхание. Мы входим в зал, где только что закончилась одна из самых коротких и печальных пьес в истории человечества. Декорации все те же, холодные стены Тауэра, но актеры уже разбежались, забыв смыть грим верности. Представьте себе Джейн. Ей всего 16. Она сидит в огромном, внезапно ставшем безлюдном зале. Еще вчера здесь было не протолкнуться от расшитых камзолов. А что теперь? Тишина в зале теперь такая, что слышно, как пылинки падают на трон. Но за окнами бушует океан. Лондон словно сошел с ума. Тысячи глоток, включая те самые благородные голоса, которые еще вчера здесь раздавали указы, теперь в экстазе выкрикивают: «Боже, храни королеву Марию!» И вот в эту звенящую пустоту влетает герцог Саффолк. На его лице нет ни грамма величия, только страх. Он не бежит к дочери с криками «Мы спасены!» Нет, он действует быстро и грязно. С ироничным остервенением Саффолк подходит к трону и собственными руками срывает балдахин, тот самый роскошный навес с королевским гербом, который делал это кресло троном. Он рвет ткань, так, будто хочет стереть из памяти последние 9 дней. «Все, Джейн!» – выдыхает он, не глядя ей в глаза. «Ты больше не королева, хватит играть. Нам нужно как-то выжить». «А что Джейн?» А Джейн не плачет. Она не зовет стражу, она не требует справедливости. В ее голосе только бесконечная смертельная усталость. «Отец», — говорит она, — «значит, теперь я наконец-то могу идти домой?» Поверьте, это была самая плохая и тяжелая работа в моей жизни. Она говорит о короне, как о неудачной стажировке в лавке мясника. Она искренне верит, что если контракт расторгнут, то можно просто сдать ключи и вернуться к своим книгам на латыни. Но история – это не отдел кадров. Здесь нельзя просто уволиться. 9 дней закончились. Морок развеялся. Корона, которая так давила ей лоб, что она теряла сознание, наконец-то снята. Но есть одна маленькая трагическая деталь. Джейн встает, готовая выйти за порог. Она делает шаг к дверям. Но двери не открываются, они закрыты. 9 дней она была королевой в Тауэре. На 10-й день она осталась в Тауэре, но статус сменился. Теперь она главная улика. Тронный зал опустел, а камера в соседней башне уже чисто выметена для новой жительницы.
Друзья мои, давайте остановимся и подумаем о хрупкости человеческой верности. Знаете, в истории нет ничего быстрее, чем скорость, с которой политик меняет цвет своего плаща, когда чувствует холодное дыхание перемен. Чтобы вы понимали весь масштаб этого циничного спектакля, слушайте, наши 23 лорда, которые выбежали за хлебом, не просто срывали глотки, выкрикивая имя Марии, нет, они люди деловые. Они понимали, что новой королеве мало просто слов. Ей нужны доказательства их внезапного прозрения. И они выслуживались так, что сама история содрогнулась. Представьте, те самые люди, которые еще 10 дней назад, 9 июля, ломали комедию в покоях Джейн, падали перед ней ниц и буквально заставляли эту девочку надеть корону, теперь сидели и ровным почерком выписывали ордер на ее арест. Это не просто предательство, это попытка получить кэшбэк за свою лояльность головой той, кого они сами же затащили на эшафот. И вот тут мы подходим к нашему героическому папеньке Саффолку. Почему он вдруг, как ошпаренный, побежал в тронный зал срывать балдахин? Все просто, друзья мои. Это не было запоздалое прозрение. Просто стража с ордером уже стояла на пороге. Он рвал королевскую ткань с таким остервенением не потому, что хотел спасти Джейн, а потому, что хотел успеть показать пришедшим стражникам: смотрите, я уже все убрал, я сам ее не сложил, я свой, я за Марию. Своя жизнь, как выяснилось, стоит гораздо дороже, чем судьба дочери и рыцарская честь вместе взятые. А теперь давайте загибать пальцы и смотреть, кто покинул это веселое заведение под названием Тауэр, а кто остался в нем дожидаться финала. Итак, Генри и Фрэнсис Грей, мама и папа. Эти двое заслуживают отдельного упоминания в учебниках по психологии или по выживанию в дикой природе. Они просто вышли. Никаких «прощай, доченька», никаких слез у ворот. Они сдали Джейн с потрохами, упаковав ее в статус узурпаторши, и просто пошли домой. Понимаете масштаб цинизма? Они не поехали к Марии умолять на коленях за ребенка. Они просто решили, что проект «Джейн Королева» провалился, и пора закрывать убыточный филиал. Дочь осталась в тюрьме? Ну, бывает. Спишем на производственные травмы. Когда ворота захлопнулись за спинами родителей, в Тауэре из наших остались только те, кому билетов на выход не выдали. Итак, Джейн Грей. Та самая девушка, которая никогда не хотела этой короны, которая падала в обморок от ужаса и которая теперь официально назначена главной виноватой. Узурпаторша номер 1. Гилфорд, наш любитель блестящих вещей. Видимо, в тот момент, когда стража вместо поклона просто толкнула его в сторону камеры, его любовь к золотым коронам испарилась окончательно. Из принца-консорта он превратился в узника с очень туманным будущим. И, конечно, свекровь, герцогиня. Ее тоже никто не выпустил. Мария Тюдор прекрасно понимала, чья это была затея. И семья Дадли была для нее как красная тряпка для быка. Вот так и закончилась эта 9-дневная гастроль. В сухом остатке мы имеем родители дома, лорды в фаворе, а в Тауэре в глухой тишине камер сидят Джейн, ее муж и свекровь. Шоу закончилось, декорации сорваны, а счет за банкет выставили 16-летней девочке, которая просто хотела читать Платона в тишине своего поместья. Друзья мои, давайте на минуту оставим пустые залы Тауэра и перенесемся в Кембридж. Там сейчас разыгрывается финал карьеры человека, который считал себя гроссмейстером, но внезапно обнаружил, что играет в шахматы на тонущем плоту. 20 июля до Дадли долетает весть. В Лондоне его же друзья-лорды провозгласили Марию королевой. И вот тут наш великий лис совершает свой самый позорный и одновременно фееричный маневр. Представьте рыночная площадь Кембриджа. Выходит Джон Дадли, тот самый человек, который еще вчера называл Марию незаконнорожденной девчонкой. Он снимает свою роскошную шляпу, подбрасывает ее в воздух и начинает орать так, что распугал всех окрестных ворон. «Боже, храни королеву Марию!» Это было эпическое зрелище. Говорят, по его щекам текли слезы. Но не обольщайтесь, друзья мои. Это были не слезы раскаяния, это были слезы ужаса.
Он надеялся, что этот крик на площади станет его индульгенцией. Но история не прощает таких дешевых фокусов. Через несколько часов в Кембридж въехал лорд Арундел, тот самый, который первым вырвался из Тауэра за хлебом. Арундел подошел к Дадли и, едва сдерживая торжествующую ухмылку, объявил: «Джон, дружище, ты арестован по приказу королевы Марии». Дадли упал на колени. Великий герцог, перед которым трепетала Англия, валялся в ногах у своего бывшего подчиненного, умоляя его о пощаде. Но Арундел был непреклонен. Он пришел не миловать, а упаковать главный подарок для новой хозяйки. Сухой остаток пути. Армия испарилась. Титулы аннулированы. Гордость растоптана. Финал под конвоем, в пыли, Дадли потащили обратно в Лондон. Ирония судьбы в том, что он вернулся в Тауэр ровно через неделю, после того, как его покинул. Друзья мои, давайте перенесемся в тот жаркий, пыльный и совершенно безумный день. 3 августа 1553 года. Представьте, по мостовым, усыпанным цветами, на белоснежном коне величественно едет она, Мария Тюдор. Ей 37. Она в самом расцвете своего выстраданного триумфа. Она сделала невозможное. Рядом с ней скачет ее родная сестра Елизавета. Она улыбается, не подозревая, что ее время тоже скоро придет. В этот момент Мария – национальная героиня. Она еще не кровавая. Она добрая Мэри, спасительница, которая верит, что сейчас-то Англия наконец вздохнет спокойно. Первая и главная остановка королевы, конечно же, Тауэр. И вот тут разыгрывается сцена, достойная лучшего голливудского финала. У ворот Тауэра, прямо в дорожной пыли, на коленях ее встречают узники, которых арестовали еще до ее воцарения. Это тени прошлого. Люди, которые сидели здесь годами, ожидая то ли топора, то ли чуда. Среди них наш старый знакомый герцог Норфолк. Это тот самый рекордсмен по выживанию, дядюшка Анны Болейн и Екатерины Говард, который умудрился пережить, мне кажется, всех, кого мы знаем. Он стоит там, седой и несломленный, живой памятник эпохи Тюдоров. Мария подходит к этим изможденным людям, поднимает их с колен и целует каждого, объявляя: «Теперь вы мои узники», и тут же дарует им свободу. И вот в этот самый момент, пока Мария празднует триумф, в самом Тауэре, в тишине внутренних покоев, замерли 4 наших героев. Джейн Грей сидит в доме тюремщика. Но не представляете себе сырой подвал с крысами. Нет, она все-таки кузина королевы. У нее вполне приличные комнаты, светлые окна и даже книги, которые она так любит. А где-то неподалеку в башне томится наш Гилфорд. Там же, за толстыми стенами, сидят и его родители, чета Дадли, которые еще вчера вершили судьбы мира, а сегодня гадают, насколько острым будет топор. А теперь, друзья мои, поверните голову чуть левее, в сторону башни Бошан. Там, в одной большой каменной коммуналке, коротают время еще 4 молодых, статных и очень раздосадованных мужчин. Это братья Дадли – Джон, Амброуз, Роберт и Генри. Да, сыновья Дадли тоже оказались за решеткой, и все благодаря своему гениальному папеньке, который, видимо, решил, что арест принцессы Марии – это веселая семейная прогулка, и прихватил с собой всех сыновей на передовую. Стратег от бога, ничего не скажешь. В итоге, вместо триумфального въезда в Лондон, весь этот мужской хор Дадли дружно отправился под конвой. Так началась новая глава. Старые узники ушли домой, а новые остались ждать, когда королева Мария закончит целовать освобожденных и вспомнит о тех, кто еще вчера сидел на ее троне. Друзья мои, занимайте места согласно купленным билетам. В нашем импровизированном театре наступает время первого акта. И, как вы понимаете, в буфете сегодня подают только холодную месть. На повестке дня наше первое шоу с топором. Итак, приступим к казням. Мы же, в конце концов, ради этого здесь и собрались. Но, как вы понимаете, оставлять в живых великого лиса Джона Дадли никто не собирался. Мария хоть и была в тот момент доброй Мэри, но даже у нее были свои границы. 18 августа 1553 года. Суд. Вот тут-то и случилось чудо чудное, диво дивное. Наш отчаянный протестант, человек, который еще неделю назад заставлял бедняжку Джейн Грей клясться на новой вере, вдруг прозрел.
Видимо, вид наточенного топора обладает невероятными целебными свойствами. Дадли вдруг вспомнил, с кем не бывает, что на самом-то деле он вообще-то убежденный католик. Бес попутал, в тумане был, овца заблудшая, логика у него была железобетонная. Мария – фанатичная католичка. Если я сейчас упаду ей в ноги, приму причастие по старым обрядам и признаю Папу Римского, она же не сможет меня казнить. Мы же теперь братья по вере, глядишь, еще и в тайный совет вернет, и свечки в храме ставить назначит. Это был самый скоростной теологический спринт в истории Англии. Но Мария при всей своей набожности сумасшедшей не была. Она, конечно, очень обрадовалась, что душа этого грешника спасена для вечности. Но ее ответ Дадли был в лучших традициях черного юмора того времени. Джон, голубчик, я безумно счастлива за твою душу. Теперь ты точно попадешь в рай. А чтобы ты поскорее там оказался и не успел снова согрешить, палач уже тебя заждался. Твое покаяние – это прекрасно. Но государственная измена – это государственная измена. Так что вот так. 22 августа. Утро на Тауэрском холме было солнечным. Джон Дадли взошел на эшафот. Еще раз громко, на всякий случай, вдруг Мария передумает в последнюю секунду. Объявил толпе, что он умирает истинным католиком. Он даже поцеловал топор. Видимо, надеялся, что этот жест вежливости смягчит удар. Спойлер, не смягчил. Удар, занавес. С этим персонажем в нашей истории покончено. Мы официально вычеркиваем имя Джона Дадли из списка живых. Как говорится, первый пошел. И в коридорах Тауэра стало на одну амбициозную тень меньше. А теперь давайте обрисуем картину целиком. Если вы думаете, что после того, как главе семейства Дадли, Джону, официально отрубили голову, да, глава буквально потерял голову, простите за каламбур, и по Лондону начался повальный головопад, вы ошибаетесь. Давайте зафиксируем этот исторический парадокс. Мария Тюдор в этот момент не то что не кровавая, она даже не женщина с дурным характером. Это добрая, милосердная государыня, которая искренне хочет, чтобы ее все любили. И наши герои этим пользуются на полную катушку. Следите за руками. Семейство Грей. Папенька Генри и маменька Фрэнсис, они на свободе. Они при дворе. Маменька Фрэнсис во все крутится в свите королевы, выбирая самые крупные бриллианты для коронации Марии. Они ведь, понимаете, вообще ни в чем не виноваты. Они просто мимо проходили, когда их дочь так нагло провозглашала себя королевой. Они жертвы обстоятельств, честные люди, которые просто очень любят новую королеву. Следующий герой нашей истории – это свекровь Джейн Дадли. Она тоже получила вольную. Мария посмотрела в эти честные глаза и решила, ну женщина-то точно ни в чем не виновата. Она просто варила кашу и воспитывала детей, пока ее муж Джон Дадли планировал перевороты. Ее выпускают. Но к ее подвигам на воле мы вернемся чуть позже. Итак, зафиксируем. К сентябрю 1533 года все взрослые успешно отмазались, поплакали в нужных кабинетах и разъехались по балам и поместьям. В Тауэре остался исключительно наш молодежный состав. Джейн Грей, ее супруг и его 4 брата. А если вы представляете нашу Джейн в яме с крысами, то забудьте. Реальность была куда уютней, простите за парадокс. Она находилась в доме тюремщика. Это не подвал, это добротное здание с видом на лужайку Тауэра. У нее были светлые комнаты, обставленные хорошей мебелью, мягкие постели и теплые ковры. Никакого одиночества. Ей разрешили оставить при себе фрейлин и парочку преданных слуг. Ее кормили так же, как кормили бы за столом королевы. Дичь, вино, лучшие хлеба. Мария лично следила, чтобы бюджет на содержание кузины не урезали. Джейн разрешали гулять в саду королевы. Она могла часами дышать свежим воздухом, подставляя лицо солнцу. Давайте будем честны. В Тауэре Джейн была предоставлена сама себе. Никакой маменьки с ее вечными затрещинами. Только Джейн, ее книги на греческом и тишина. Пожалуй, это были самые спокойные месяцы в ее короткой и бурной жизни. А
теперь, друзья мои, давайте разберемся, почему добрая Мария не могла просто сказать: «Ладно, Джейн, иди домой, я уже не обижаюсь». Представьте, что вы законный владелец дома. Кто-то пришел, выставил вас за дверь и переписал документы на себя. Вы вернулись, выгнали захватчика, но старые поддельные документы все еще существуют. Если вы не проведете суд и официально не признаете те бумаги фальшивыми, а захватчика преступника, то любой прохожий завтра может сказать: «А помните, тот парень говорил, что дом его?» А может, он был прав? Пока Джейн не осуждена, для половины Европы и для всех протестантов Англии она законная королева, просто в отпуске. Любой бунтарь может поднять знамя с ее именем, чтобы Мария могла спать спокойно и чтобы ее признали другие короли. Суд должен был официально заявить: Джейн Грей изменница, ее правление было незаконным, а Мария единственная истинная королева. 13 ноября 1553 года. Это был день, когда Джейн Грей и Гилфорд покинули стены Тауэра, чтобы предстать перед судом. Представьте эту процессию. Они идут пешком через весь город. Джейн в строгом черном платье с молитвенником в руках. Рядом Гилфорд, который, кажется, только сейчас понял, что корона – это очень тяжелая ноша. Но все внимание толпы приковано к человеку, который идет впереди них. Это джентльмен-тюремщик. И в руках у него топор. Лезвие топора отвернуто от подсудимых. Это не мой знак для всех. Они еще не признаны виновными. Суд впереди. Итак, приговор вынесен. И он был суров. Настолько, насколько позволял закон о государственной измене. Для Гилфорда его ждал полный джентльменский набор того времени. Повешение, потрошение, четвертование. Звучит жутко, но таков был стандарт для мужчин-изменников. Для нашей Джейн закон предлагал выбор: либо сожжение заживо на костре, либо плахо. Окончательное решение было за Марией. Когда они вышли из зала суда, толпа ахнула. Джентльмен-тюремщик, шедший впереди, развернул топор лезвием к ним. Это был финал юридической пьесы. Повернутое лезвие, немой крик, они приговорены. Все. Официально их имен больше нет. В списках живых, само собой. А теперь, друзья мои, следите за цифрами. Мы все знаем Джейн Грей как королеву 9 дней. Именно столько она пробыла на троне в Тауэре. Но судьба дамы ироничная. После смертного приговора у Джейн в запасе оказалось не 9, а 91 день. Но тогда об этом никто не знал. Напомню еще раз, Мария в те дни была не кровавой, а милосердной кузиной. Она исполнила долг королевы, она их осудила. Но вот казнь. Казнить она совершенно их не спешила. По Лондону тогда поползли невероятные слухи. Говорят, Марии жалко девочку, казни не будет. Ее сошлют в тихую деревню вышивать крестиком и читать любимого Платона. Джейн жила в доме тюремщика, все на тех же условиях люкс, чтение любимых книг и прогулки. На бумаге смерть, а в реальности тихие размышления о вечном. Мария действительно не хотела ее крови. Она тянула время, надеясь, что мир просто забудет эту историю. Джейн могла бы дожить до седых волос в каком-нибудь поместье, если бы не. Ну что, друзья мои, давайте перенесемся в Испанию. Именно там, среди оливковых рощ и суровых католических соборов, начиналась история, которая эхом отозвалась на плахе Тауэра. Жил-был в Испании принц Филипп Габсбург. Красавец, обладатель того самого знаменитого подбородка, наследник половины мира и вдовец. У него был сын, но не было жены. А для такой огромной империи одного наследника, тем более такого, как у него был, это как одна запасная свеча в огромном замке. Маловато будет. Филиппу нужна была королева, а Испании союзник. А что же в Англии? А в Англии на троне сидела наша Мария Тюдор. Друзья мои, представьте ее состояние. Ей 37. По меркам того времени возраст весьма почтенный, почти закат. Она всю жизнь провела в опале, в страхе и в одиночестве. И тут предложение руки и сердца от самого завидного жениха Европы, да еще и родственника по материнской линии. Конечно, Мария расцвела. Она не просто увидела в Филиппе политического партнера, она увидела в нем последний шанс на женское счастье, на крепкое плечо, да что греха таить, на любовь, которой ее обделяла жизнь. Она влюбилась в его портрет раньше, чем он сошел с корабля. В общем, все началось, скажем так, с любви. Со стороны Марии, конечно. Но пока Мария мечтала о Габсбурге, ее подданные начинают медленно закипать.
Для англичан этот брак пах не духами и розами, а порохом и инквизицией. Но об этом на пальцах по порядку. Англия в те времена – это гордый, но маленький остров. Испания – огромная империя, над которой не заходит солнце. Англичане панически боялись, что Филипп просто съест их страну и сделает провинцией. А налоги англичан будут уходить на войны испанцев. Испанцев тогда считали самыми высокомерными людьми в Европе. Английские лорды не хотели, чтобы ими командовали доны в черных камзолах. Испания была оплотом жесткого католичества с инквизицией и кострами. Протестанты Англии поняли, если Филипп придет, их тихая вера закончится очень быстро. Вот тут-то на сцену и выходит Томас Уайт-младший. Это был не какой-то разбойник с большой дороги, нет, это был уважаемый рыцарь. А в январе 1554 года он поднимает восстание в Кенте. Его лозунг был прост. Мы не против королевы Марии, мы против ее испанского брака. Но, друзья мои, в политике это не работает. Если ты идешь в Лондон с армией, для королевы ты изменник, как бы красиво ты ни называл свой поход. Уайт хотел лишь помешать свадьбе. А теперь, друзья мои, вернемся к нашему гению Генри Грею, герцогу Саффолку. Помните, мы говорили, что Мария его простила, отпустила домой. Она буквально сказала: «Иди, Генри, сиди тихо, вышивай крестиком. А я, может быть, не трону твою дочь Джейн». Любой нормальный человек заперся бы в замке и не отсвечивал. Но Генри Грей, кажется, решил, что у него 9 жизней. Вместо того, чтобы сидеть тише воды, он решает примкнуть к восстанию Уайта. Он уезжает в свои владения и пытается поднять народ против Марии. И вот тут апогей идиотизма. За ним никто не пошел. Англичане посмотрели на него и подумали: парень, ты уже 1 раз проиграл, из-за тебя вон там твоя дочь вообще-то в тюрьме. Ты серьезно? Генри Грея поймали слишком быстро. Легенда гласит, что он пытался спрятаться в дупле огромного старого дерева. Но его нашли и в кандалах доставили обратно в Тауэр. На этот раз без права на вышивание крестиком. Восстание Томаса Уайта было подавлено. Мятежники дошли до окраин Лондона, потоптались у ворот, но горожане их не поддержали. Уайта поймали, его армия разбежалась, а Лондон выдохнул. Казалось бы, все, победа. Но тут в игру вступает наш заграничный гость. Друзья мои, представьте себе принца Филиппа в Испании. Он получает новости из Англии. Там бунт, там твою невесту чуть не свергли, а во главе восстания папаша той самой девицы, что сидит в Тауэре. И вот тут Филипп надул губы, выпятил свой фирменный подбородок, топнул ногой и передал Марии ледяной ультиматум. «Дорогая Мария, я, конечно, обещал жениться, но я принц Испании, а не камикадзе. Я не приеду в страну, где каждые полгода какой-нибудь герцог вылазит из дупла, чтобы устроить революцию. Либо ты наводишь порядок и убираешь главную угрозу Джон Грей, либо я остаюсь дома, а ты остаешься одинокой королевой в окружении мятежников. Выбирай, или я, или твоя кузина». Вот тут сердце Марии действительно разорвалось пополам. Поймите ее по-человечески. С одной стороны, Филипп, ее мечта, ее шанс на любовь, на ребенка, на спасение католической веры, ее последний вагон уходящего поезда женского счастья. С другой стороны, Джейн, девочка, которую Мария искренне любит и жалеет. Мария знала, что Джейн не злодейка, а просто пешка в руках идиота отца. Мария рыдала. Она 3 дня не выходила из своей молельни. Но советники и испанцы были неумолимы. «Ваше Величество, пока Джейн жива, она знамя. А мертвые знаменами не бывают». Это была величайшая трагедия. Мария Тюдор, та самая добрая Мэри, поняла, что ее милосердие стоит Англии слишком дорого. Чтобы спасти свою корону и получить своего Филиппа, ей нужно было принести в жертву невинную кровь. Дрожащей рукой, в слезах, Мария вытащила тот самый приговор, который 91 день пылился в ящике. Она поставила подпись. Все, маховик смерти завертелся. К Джейн пришли за 3 дня до финала. К ней прислали личного духовника королевы. Это был последний жест Марии. Она хотела спасти душу Джейн, раз не смогла спасти ее тело. Джейн выслушала его абсолютно спокойно. Она не спорила, не плакала. Она просто сказала, что ее время вышло, и она готова встретиться с Богом в той вере, которую выбрала сама. 12 февраля 1554 года. Это утро началось с тишины.
Первым в очереди был Гилфорд. Мария разрешила им попрощаться, но Джейн отказалась. Она знала, что один взгляд на мужа лишит ее того стального спокойствия, которое она так долго в себе ковала. Она сказала: «Мы увидимся там, где уже не будет боли». И вот тут, друзья мои, давайте сделаем паузу и ответим на вопрос, который мучает всех любителей исторических драм. А была ли там любовь? Та самая, как показывают в красивом кино, с поцелуями у решетки и клятвами вечной страсти. Признаемся честно, поначалу они друг другу, понимаете, абсолютно не понравились. Это был классический брак по принуждению. Они были как две разные планеты, которые столкнулись лбами ради политики. Но знаете, что сближает лучше любых балов и признаний? Общее горе, общие стены и осознание того, что вы самые брошенные дети в этом королевстве. Эти 3 месяца в Тауэре стали для них временем странного выстраданного сближения. Представьте себе, ее бросили родители, его бросили родители. И именно в этой изоляции начался их настоящий роман. Роман по переписке. Гилфорд часами наблюдал из окна своей башни, как Джейн гуляет внизу в саду. А она знала, что сверху на нее смотрят единственные глаза, в которых отражается тот же ужас и та же надежда. Они обменивались записками, делясь не страстью, а тишиной и поддержкой. Это не была любовь-вспышка, это было что-то большее, союз двух заложников судьбы. Называйте это как хотите, любовью, сочувствием или просто общим дыханием перед бездной. Но в эти 90 дней они стали друг другу ближе, чем за всю свою короткую жизнь на свободе. Поэтому, когда Джейн отказалась от встречи, это не было жестом холода, это был жест высшего милосердия. Она хотела сохранить этот их роман в письмах чистым и гордым до самого конца, не разменивая его на слезы и истерики в грязной камере. Он плакал, он был молод, он хотел жить, он не был готов к этому финалу. Толпа видела, как он взошел на плаху, и через минуту все было кончено. Джейн стояла у своего окна. Она видела, как пустая телега выехала из ворот, и видела, как через полчаса она вернулась обратно. В телеге, прикрытая окровавленной рогожей, лежало тело Гилфорда. Его везли в церковь Тауэра. Через час после мужа пришла очередь Джейн, но ее не повели на улицу к толпе. Как особе королевской крови, ей устроили приватный финал. Там собралось всего несколько человек. Джейн вышла в том же черном платье. Она взошла на помост и произнесла короткую речь. Она не обвиняла Марию, она не просила пощады. Она признала, что виновна перед законом, но чиста перед Богом. А теперь самый душераздирающий момент, который заставил бы плакать даже камни Тауэра. Палач попросил прощения, и Джейн завязала глаза платком. Ослепнув, она потянулась руками вперед, чтобы найти плаху. И не нашла ее. Она шарила руками по воздуху, паникуя в этой внезапной темноте, и тонким, срывающимся голоском спросила: «Где она? Что мне делать? Где она?» Кто-то из присутствующих не выдержал, подошел и направил ее голову на дубовый блок. Последние слова, которые услышал этот дворик, были: «Господи, в руки Твои передаю дух мой». А потом наступила тишина. Джейн Грей было всего 17 лет. В то утро, 12 февраля 1554 года, королева 9 дней стала вечной легендой Англии. Папенька Грей в своей камере ждал своей очереди. Ее он дождется через 11 дней. А Мария Тюдор во дворце пыталась убедить себя, что теперь-то она будет счастлива со своим Филиппом. А теперь давайте вернемся к Джейн Дадли, матери Гилфорда. Представьте себе положение этой женщины. Ее муж казнен, ее сын Гилфорд тоже. Ее поместья конфискованы, а 4 оставшихся сыновей сидят в Тауэре, ожидая, когда за ними придут. Но Джейн Дадли была не из тех, кто просто красиво плачет в подушку. Она превратилась в настоящую львицу, вышедшую на тропу дипломатической войны. Она совершила невозможное. Пока Лондон обсуждал казни, Джейн штурмовала испанцев. Она поняла, что путь к сердцу Марии лежит через кошельки и тщеславие испанских вельмож и свиты принца Филиппа. В ход пошло все. Редкие борзые, породистые скакуны, уцелевшие бриллианты
и тончайшая лесть. Результат. В октябре 1554 года ворота Тауэра открылись. 4 братьев – Джон, Амброуз, Генри и тот самый Роберт. Запомните это имя, оно нам очень сильно пригодится. Вышли на свободу. Но, друзья мои, материнское сердце не камень, а ресурс его не бесконечен. Джейн Дадли выжила из себя все слезы, все деньги и все силы, чтобы увидеть своих детей живыми. Она исполнила свой долг до последней капли. Как только сыновья оказались в безопасности, жизненные силы покинули эту женщину. Она ушла тихо, словно выполнив контракт с самой судьбой. 22 января 1555 года в возрасте 46 лет сердце герцогини остановилось. Она умерла вдовой изменника, но матерью свободных людей. В этой истории, полной предательств, ее любовь была единственным настоящим золотом, которое не обесценилось. А что же наша другая маменька, Фрэнсис Грей? А она осталась при дворе. Она не уехала в глушь оплакивать потерю, нет. Она продолжала блистать в свите королевы Марии. Всего через пару недель после казни мужа Фрэнсис выскочила замуж. Ее избранником стал Эдриан Стоукс, ее же конюшей, человек без титула и намного моложе, чем она. Лондон ахнул. Дочь Розы Тюдоров и конюх. Но, друзья мои, это был холодный расчет. Выйдя замуж за простого парня, Фрэнсис показала королеве Марии: «Смотри, я больше не претендую на трон. Я обычная женщина, оставь меня в покое». А что же ее дочери? Ведь у Джейн остались 2 младшие сестры – Катерина и Мария. Катерина Грей – красавица и главная головная боль всех следующих королей. Она была следующей в очереди на трон после Елизаветы по завещанию Генриха VIII. Мария Грей – самая младшая, очень маленького роста, но с тем же несгибаемым характером. Они жили при дворе под присмотром матери. Фрэнсис сделала все, чтобы их не воспринимали как угрозу, хотя Катерина все равно позже повторит судьбу Джейн, в плане тюремных заключений. Но это уже другая история. Фрэнсис Грей прожила недолго, но очень ярко. Она успела увидеть, как на трон зашла ее кузина Елизавета I. Умерла Фрэнсис в ноябре 1559 года в возрасте 42 лет. Она умерла в своей постели, будучи в фаворе у новой королевы и замужем за своим молодым конюхом. Друзья мои, кто помнит наш прошлый ролик, вы наверняка зафиксировали в памяти еще одно имя – Маргарет Клиффорд, кузина нашей Джейн Грей. Сейчас мы не будем подробно пересказывать ее жизненный путь. Поверьте, он невероятно интересен и полон таких деталей, от которых у современных сценаристов пошли бы искры из глаз. Там и тайные гороскопы, и гадалки, и попытки вычислить будущее по звездам. Но об этой мистической и опасной стороне ее жизни мы расскажем позже, когда перейдем к истории одной самой невероятной и самой знаменитой королевы Англии, в чье правление Маргарет и решит поиграть с огнем. Просто зафиксируем: Маргарет Клиффорд. Жива, она в игре, и ее имя нам еще очень сильно пригодится. Ну а мы с вами возвращаемся в покои королевы Марии, чтобы понять, как же так вышло, что женщина, которую Лондон встречал восторженным ревом и колокольным звоном, как добрую Мэри, осталась в памяти народной под именем Кровавой. Мария не была злой по своей природе, но она была фанатичной. Она искренне верила, что ее миссия – спасти души подданных, вырвать их из ереси любой ценой. Она думала, что очищает Англию, но и истории свои законы. Чем ярче и жарче полыхали костры на площадях, тем сильнее холодели сердца тех, кто когда-то ей верил. Мария, стремясь к небесному спасению своего народа, к сожалению, потеряла его земную любовь. Но, пожалуй, самой горькой пыткой для нее стала несбывшаяся мечта о материнстве. Мария отчаянно хотела оставить после себя наследника, чтобы ее дело не пропало. Дважды она объявляла о своей беременности. Дважды Англия готовила колыбели и пеленки. И дважды все оказывалось горькой ложью ее собственного тела. Это не была игра или обман. Это была глубокая трагедия женщины, чье чрево, пораженное онкологией, раз за разом выдавало желаемое за действительное. Она правила 5 лет. В 1558 году она потеряла Кале. А пока в Сент-Джеймсе догорала последняя свеча Марии, в загородном поместье Хатфилд
по длинным гулким коридорам прогуливалась молодая женщина. Ей было 25. И ее судьба была соткана из таких испытаний, которые сломали бы любого. Она была нежеланным ребенком своего великого и страшного отца. Ее рождение не принесло ему радости, ведь он ждал сына, а получил всего лишь какую-то дочь. Ее мать казнили, когда малышке не было и 3 лет. Всю свою жизнь ее считали ошибкой, бастардом, кем угодно, но только не той, кем она была рождена стать. Тогда Англия еще не знала, что к ее трону уже приближается грозная поступь великой правительницы, что время костров и фанатизма уходит в небытие, а та, кого считали ошибкой, станет ее величайшим спасением. Начиналась история Золотого века, который принесет с собой женщина, чье величие искупит все обиды ее детства. Неумолимо и торжественно начиналась эпоха Великой Елизаветы. 17 ноября 1558 года Мария Тюдор закрыла свои глаза навсегда. Ей было всего 42. С ее последним вздохом закончилась одна из самых мрачных глав английской истории. Занавес опустился, свечи в Сент-Джеймском дворце погасли. Филипп переживет ее и женится еще дважды. И ирония судьбы в том, что после сухой политики с Марией он все же встретит свою настоящую любовь, юную француженку Елизавету Валуа. Друзья мои, представьте Лондон, пронзительно серый рассвет, ноябрь 1558 года. Город, застывший в ожидании, вдруг взрывается звоном сотен колоколов. На площади у собора Святого Павла выходят глашатаи, трубы прорезают туман, и над толпой разносится великий крик. Королева Мария мертва. Да здравствует королева Елизавета. Лондон вспыхивает огнями. Но на этот раз не кострами инквизиции. Это костры радости. На улицах выставляют бочки с элем. Люди поют и плачут, понимая, что долгая ночь подошла к концу. Ошибка отца, незаконнорожденная девочка, стала королевой. Но подождите, друзья мои. Давайте не будем в этот самый миг, сломя голову, влетать вслед за Елизаветой в ее сияющий, великий и суровый золотой век. Нам еще рано мерить жемчуга ее короны и снаряжать галеоны против испанцев. Чтобы по-настоящему понять масштаб того, что ждет Англию впереди, мы должны снова сделать шаг назад. Мы должны вернуться во времени и сменить лондонские мостовые на скалистые тропы. Теперь нас ждет Шотландия. Давным-давно, когда династия Тюдоров только-только начинала свой путь, в Англии жил-был король Генрих VII. И однажды в его семье родилась дочь, которую назвали Маргаритой, маленькая принцесса, чья кровь и чье имя станут началом невероятной, бурной и трагичной истории целого королевства. Друзья мои, вы готовы познакомиться со слугами, которые стали королями, и юной принцессой, которая отправилась покорять суровую Шотландию? Ждем вас в следующую субботу. Начинается новая большая легенда, которую нельзя пропустить. До встречи!